Щороку тільки 30% спадкоємців отримують спадок з волі померлого решта згідно з законом. А про те, чи є в українців упередженість проти офіційних заповітів, ми запитаємо сьогодні в юриста, який завітав до нашої студії. Отож, сьогодні в нас в гостях наш постійний експерт з юридичних питань, адвокат Олександр Мурза. Доброго ранку, Олександре. Добре, дякую, що ви сьогодні з нами. В нас сьогодні тема ось така про заповіт, і чомусь мені так здається. Можливо, я помиляюсь. Ви зараз відповісте, що заповіти в Україні вони не, ну, не супер популярні, як, наприклад, там за кордоном. Тому що десь там в фільмах ми це бачимо, а от е, вживу рідко це зустрічається. Чи правда це, чи ні? Ви абсолютно праві. У нас, можна сказати, не прийнято, доставляють угу. завіщання. С одной стороны, это аспект больше даже моральный, что человек не готов думать о смерти, ну, так. и составляя завещание, многие считают, что они а, а, готовятся а, уже до смерти, они а, а, бы уже, уже пора помирать, выбирают дату. Ну, это сродни того, что вот, выбрать там место на кладбище, да? ну, ну, это, это очень близко, и для многих это морально очень сложно. Угу. Кроме этого существует также проблема. Взаимопонимание между людьми и какого-то степени доверия. Люди считают, что если вот они составляют завещание, значит они кому-то не доверяют. Mm -hmm. И вот этот моральный аспект, он всегда препятствует людям в составлении этого завещания. Многие просто банально не знают, что это можно сделать, либо думают, что после смерти все будет по закону. Mm -hmm. Но все будет по закону. А, может еще... не так, как они хотели. Ну так, так, yeah. действительно. Ну, то, все же, чи варто от молодым, здоровым людям складывать заповедь? Я могу сказать, как юрист, да, я всем советую сделать этот документ, составить. Так. Почему? Потому что это возможность убезопасить себя от каких-то. Моментов спорных с недвижимостью. Если у человека есть определенные финансовые средства, материальные, там, нематериальные, какие-то активы, дома, заводы, пароходы, mm -hmm. и он хочет ими распорядиться конкретно, да, то есть кому-то дать больше, кому-то меньше, ему стоит составить завещание. Завещание всегда можно переписать, сделать новое, то есть э, по закону. Пока ты живешь. Да, все да. То сделать. есть это, это завещание, оно не э, подтверждает какой-то факт о том, что там осталось жить недолго или э, о том, что человек заболел. Завещание это его волеизъявление, скажем так, страховка. Да, на случай, если что-то случится, то он всегда знает, что определенные средства, определенные финансы достанутся тем людям, как, с которым которые ему mm -hmm. дороги. Если в процессе жизни они поменяются, он может поменять. Действительным будет последнее завещание, которое знаю, Я знаю, составленным... такие люди, які, я не знаю, каждый там тиждень, каждый месяц изменяются Тоже правильно, ну то есть, если одно завещание будет признано недействительным, да, то вступит в силу то, которое было до него. А Да, то есть, ну если одно отменят по каким-то причинам, то будет действительным предыдущее. <гум> Зразумело. Ну, добре, давайте тоді ближе до, до практики, как все ж таки скласти правильно заповед. Первое, что, что этого нужно применение? знать, это то, что завещание да, можно составить. Основное направление, основные люди, кто составляют и э, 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 засвідчивают uh -huh. да, это завещание, это нотариусы. Uh -huh. Если в местности, где проживает человек, нет нотариуса, это может, можно сделать в администрации, сельской голова, угу. рада и так далее. То есть они тоже могут это, это засвидетельствовать. засвидетельствовать угу. да. Но если человек находится, например, в длительном плавании, этот документ засвидетельствует капитан корабля. Ага, если да, он так. находится, ну это военный, да, и нет возможности где-то обратиться к нотариусу, это может быть начальник его полка, Разумево. дивизии и так далее. То есть тот человек старший по званию. При, вот, при, в этих случаях обязательно присутствие двух свидетелей, которые... только в таких выпадках, а еще в У нотариуса и выпадку, в администрации просто, там просто достаточно просто человек, нотариус. который угу. его засвидетельствует. Угу. Важным моментом, то есть, чтобы все было согласно законодательству гражданского кодекса, чтобы все было сделано правильно. Потому что в дальнейшем, да, если этот, это завещание понадобится... Моментом будет то, чтобы он был правильно. Если вы оформляете его у нотаріуса, шанси составити його неправильно близько к нулю. Ну, зрозуміло, если, він буде підказувати, що все да, правильно. Вони що это знают, если только нет злого умислу, то в принципі все будет правильно. Но, але перед цим потрібно підготуватися, для того, щоб ну, знати взагалі, щоб, що там написати. Да, ну, Вам, перше, нужно знати, що ви хотите. По завещанию, может человек. передать имущество, да, имущественные или неимущественные права кому-то из своих родственников и любому другому человеку, которому uh -huh. он посчитает нужен. Uh -huh. То есть это может быть э, описано, что, он, что бы он хотел сделать с каким-то имуществом. Да? То есть он может ему, э, скажем так, простым языком дать задание. Сделать какие-то действия в того, чтобы три да Да, да, с каким-то имуществом. Uh -huh. Он может попросить кого-то передать это имущество третьему человеку. Да? Uh -huh. Он может обязать человека, например, вот есть, у моей практики была бабушка, да, у нее была квартира, у нее была дочка и внучка. Она оставила свою квартиру и прописала в завещании, что в этой квартире она передает ее своей дочке, но в этой квартире э, имеет право проживать ее соседка, у которой случилась там э, горе в семье, у нее не было mm -hmm. квартиры, она обязала э, того, кто принимает это наследство, да, э, что этот человек имеет право там проживать, его не имеет права выселить и даже если эту квартиру потом куда-то продадут, все равно этот человек имеет право там проживать до момента Ciekawe. смерти этого человека. это можно прописать это можно прописать да, э, э, можно предусмотреть, что, э, как каким образом распределить. Э, доли в этом завещании. Единственное, что нельзя э, лишать законных прав. То есть есть э, определенные э, ч, э, э, люди, в которых есть э, закрепленное за ними право на наследство. Их этого права лишить нельзя. Это там ближайшие не, не, несовершеннолетние дети, э, вдова, э, малолетние дети –

необходимым, но э, лишить их, их гарантированной части не имеете права, даже по завещанию. Угу. Вот. Это важный момент. Остальное, то есть прописывается все, можно э, установить право вот, сервитута на определенный земельный участок, можно э, установить какие-то действия, да, обязанности для того, кто уступает наследство. Угу. И человек, который принимает, то есть если он принимает это наследство, он должен выполнить все в полном объеме. Uh -huh. То есть он может либо принять, либо не принять наследство. Он не может частично согласиться да, на что-то, а частично нет. Он либо вступает в наследство, либо нет. Uh -huh. відповідно, приймають на себе як і права, так і обов'язки. Зрозуміло. Тобто, все ж таки, коли людина розписала це, все відходить. Ну, скажімо так, вони написали, він прийшов до нотаріуса, написали ось цей заповіт, і нотаріус що робить з ним далі? Он його засвідчить в нього в реєстр, регіструє. В реестре находится э, адрес, где был составлен это завещание, да, э, написано дата его, угу. место нахождения завещания. Копия за, за, за э, к, ну, находится, оригинал, находится у того у нотариуса, у и, нотариуса у того, да, и у того человека, который составил это завещание. Совещание может подписать только тот человек, который его составляет. По доверенности угу. нельзя составить завещание. Ну, только лично человек должен подписаться. Где сберегается один заповедь находится нотариуса, у, у нотариуса, у, у, у один, у, один, у, один да, у властника, который собственно его и составил. У него есть mm -hmm. заповед Есть вариант, скажем так, секретных да, заповитов, mm -hmm. завещаний, когда человек приходит к нотариусу с конвертом, в которое он помещает свое завещание. Этот конверт должен быть запечатан, и на конверте должна, должна стоять подпись человека, который это завещание составил. Если он подписался не у нотариуса, он повторно должен подписаться в присутствии нотариуса, э, подтвердить, что там его завещание. Этот конверт нотариус у него принимает, э, тоже ставит свою подпись и помещает в другой конверт. Также угу. его пломбирует и хранит это завещание до момента смерти. Открывается оно только после смерти э, этого человека, который Зазавил. составил. То есть, вот э, есть тоже такой вариант: если человек не хочет, чтобы кто-то знал э, о его завещании э, вплоть до нотариуса. То есть, до момента смерти, никто не будет знать, кому что он оставил. Ну а нотариус что целью на померла. После, на после смерти, э, согласно законодательству, нужно вступить в наследство. Это делается по месту жительства, там, по месту проживания, да, по месту смерти. Э, Того угу. завещание, либо або там, без да? то есть, тобто по месту смерті, або якщо не установлено місце смерті, то по месту нахождения основной частини недвижимого имущества. Ну добре, як, як знати родичам, наприклад, той, хто помер, десь там тихенько пішов до якогось приватного нотаріуса, склав цей заповіт, і все, родичі не знають, є заповідь, немає заповіту. Для цього вони можуть звернутися до будь-якому нотаріусу, державному або частному. Составить запрос в любом месте Украины. Е есть, база. Да, есть база, они обращаются, ага. и э, нотариус им, им сообщает, что открыто у такого-то нотариуса э, дело по э, за, наследованию, и говорит, куда обратиться. Если дело не открыто, то по месту э, смерти, да, по месту жительства этого угу. э, человека можно открыть... Соответственно, это дело на завещании по завещанию либо по закону, и там оно уже будет находиться. Те, кто не знали, те могут уточнить это место у любого нотариуса. Добре, хто, хто взагалі слідкує за тим, щоб ну, за правильністю виконання заповіту? повіту ну, складно закону за этим следит, следят все. кто в этом завещании прописан. Ну, то есть все наследники они сами контролируют. Ну э, так, этого вы, не выкону, но иконы, э, э, не можете Тот, то, кто составляет завещание, он имеет право, если какие-то нужно сделать действия или что-то передать, э, он может назначить человека ответственного за исполнение этого завещания. Он может назначить как э, того, кто числится да в этом завещании прописано, так и третью, третье лицо, которое не получает ничего из завещания но ну, он может прописать его как ответственного человека, который будет отвечать за выполнение этого завещания, также он может прописать, какую оплату он получит за это действие, угу. или какое имущество он ну, получит. То... Если это не назначили, тогда нотариус имеет право назначить ага. человека, который будет за это отвечать. Просто есть такие, как вы сказали, есть некоторые условия, которые нужно выполнить, после которых уже человек станет от того, что уже было зазначено в за Можем может нотариус посмотреть. Да, так? да. Если, если это оставили у нотариуса это завещание, угу. либо принесли ему завещание, это, то он также может проконтролировать выполнение этих условий в завещании. но угу. Ну, кроме этого, назначается человек, который отвечает за выполнение, отвечает за имущество до того, как в него вступят в право в собственности, Зрозуміло. Да, оформят на него. Зрозумело. Ну и остальное питание, коротко, что будет с майном, если заповеду немає? Если полностью нет завещания, оно оформляется по закону. Mm -hmm. Есть очередь, да, по которой распределяется имущество. Да, в первую очередь это идут родственники, ближайшие далее далее. Если там в первую очередь никого нет, то переходит право ко второй очереди. Mm -hmm. Если во второй нет, переходит к третьей и так далее. Mm -hmm. Если никого вообще нет, нет, нет завещания, нет родственников, то имущество переходит государству. То есть угу. это э, определяют, что э, не установлены родственники, в течение шести месяцев никто не обратился за 6 месяцев, месяцев угу. дается на вступление в, в наследство. Если угу. никто не обратился, если не установлены родственники, если нет завещаний, то это имущество передается в государству, угу. оформляются соответствующие бумаги, ну и Зрозуміло, дуже дякую. Насправді дуже цікаво, і мало хто знає, як це робити, що робити. Тому я думаю, що наша програма сьогодні дала багатьом відповіді, корисні відповіді. Дякую, що були з нами. Я нагадую, друзі. Ми сьогодні говорили про те, як скласти заповіта і чи потрібно це робити. Сьогодні з нами був адвокат Олександр Морза. Наша програма ще не закінчується. Далі багато цікавого. Не ходіть далеко. У нас зараз невеличка пауза.